Всем привет, ребята, с вами Капучан Андрей. И как, ребята, вы все знаете, ребята, ребята, хочу вам сказать одно. Я не делал никакой непопулярный битбокс. А хотите такой битбокс? Как звучит битбокс именем Влада А4? Сейчас узнаете. А4. А4 топ. А4 топ. А4 топ. Видео, поставьте лайк, подписывайтесь. Всем пока-пока.